Дмитрий Храбов, Роберт Шуман, цикл песен на стихи Генриха Гейне, «Im wunderschönen Mann und Mai», «Aus meinen Tränen spritzen», «Wenn ich in deine Augen sehe», «Ich gröle nicht». Петр Ильич Чайковский, «Ариоза» и ария Ленского из оперы Евгений Онегин, Сергей Васильевич Рахманинов, отрывок из «Мечты». Da ist in meinem
Що не